Ребята, привет! У меня есть хобби. Я интересуюсь геополитикой и финансами. Читаю много книг на эту тему и могу анализировать ситуации. И тут сразу подчеркну, что на уровне кухарки, но правда с образованием в области международных отношений, экономики и управления. И я не претендую на роль великих умов в данных темах. Так как мой канал смотрят люди, которых интересует переезд за границу, либо жить за границей, я решила сделать рубрику под названием «Новости с полей для релокантов», в которых мы будем обсуждать новости, касающихся финансов, заработка, стран, которые готовы принять иммигрантов или релокантов, а также о том, что в мире происходит и как это повлияет, либо влияет на нашу жизнь как релоканта, так и иммигранта. И вот сегодня первый такой выпуск, в котором за чашкой кофе мы обсудим, что происходит, где можно заработать онлайн и офлайн, и какие страны принимают сегодня релокантов и за какие деньги. Готовьте себе любимый напиток, небольшое интро и начнем. Старая глобализация уже закончилась, а новый мировой порядок еще не обрел свою форму. И пока мальчики наверху дерутся и спорят о новом мире, мы застряли на разломе двух эпох до и после. И даже в этой ситуации мир не стоит на месте. Происходят войны, природные катаклизмы, а высшие умы дают неутешительные прогнозы. Но как быть нам, простым людям? Что нам делать в этом хорошо контролируемом хаосе? У каждого из нас есть семьи, и мы прежде всего хотим заботиться о них, кормить их и как-то зарабатывать. Почему как-то? Потому что кто-то наверху решил о чрезмерном потреблении и слишком большом росте человечества. Поэтому главный тренд на сегодня – зарабатывать столько, сколько было бы достаточно для проживания в вашей семье. Что значит достаточно? Так, чтобы хватало заплатить за содержание недвижимости, поддержание здоровья и питания. О том, как сделать финансовую перезагрузку и научиться контролировать свои доходы и расходы, посмотрите в этом видео. Оно всплывет у вас в правом или левом углу экрана. Сегодня нет надежных инструментов для увеличения ваших капиталов. Сегодня рушатся все системы, которые мы знали раньше. Поэтому самое главное капиталовложение на данный период – это в здоровье. Развитие навыков и получение знаний – это тот багаж, который пригодится каждому в новом мировом порядке. Инфляция сегодня бушует во всех странах, и многие просто не успевают за ней угнаться. Потому и возникает вопрос, в какую страну уехать и как зарабатывать в ней. Разберем сначала второй вопрос – как зарабатывать. Если вы совсем не владеете знанием уверенного пользователя компьютера, но у вас есть опыт работы, например, на грузовиках, семитрейлерах, или вы учитель иностранных языков, то просто надо составить резюме на языке той страны, куда вы хотите поехать, и еще будучи у себя на родине, рассылать ваше резюме. Откройте Google переводчик, вбейте туда словосочетание «работа водителем», к примеру, и поисковик выдаст кучу сайтов по поиску работы. Но учтите, что, скорее всего, собеседование с вами будут проводить на языке той страны, куда вы отсылали резюме. Поэтому вам придется выучить частые вопросы для интервью и ответы на них. В Хорватии в 2023 году потребуется не менее 35 тысяч работников для прибыльного летнего сезона. Страны Западной Европы также активно приглашают иностранных работников. Потребность в иностранных работниках на 10% выше, чем в предыдущем году, начиная от поваров и официантов и заканчивая горничными, разнорабочими и специалистами по оздоровлению. Некоторые ательеры пытаются привлечь рабочую силу, предлагая льготы, такие как оплачиваемый выходной, бонусы, бесплатное питание и проживание. В Германии требуется 50 тысяч работников в сфере туризма. В Австрии 40 тысяч человек. Учителя английского языка до сих пор очень востребованы в странах Азии и на Ближнем Востоке. А специалисты по логистике востребованы по всему миру, как офлайн, так и онлайн. Если вы уверенный пользователь ПК, то уже сейчас, будучи на вашей родине
я советую начинать искать заработок на удаленке. Если на вашем рабочем месте есть возможность договориться с шефом о работе на удаленке, это идеальный вариант. Если нет, то вот вам пару наводок по заработку онлайн. Сегодня у каждого есть Facebook. Поищите группы по работе онлайн или работа на удаленке. Вбивайте эти ключевые слова в поисковик. Я уверена, что как минимум 2-3 группы с вашего региона вы обязательно найдете. Но тут нужно быть внимательным. Есть куча мошенников в таких группах, и они будут предлагать вам всякие MLM под видом развития личного бизнеса или просить вас заплатить деньги за собеседование. Не соглашайтесь, это 100% наверняка мошенники. Также могут писать в комментах, типа вот пошел в эту компанию и доволен, не попадайтесь на это. Со временем вы научитесь отделять зерна от плевен и найдете то, что вам нужно, ну или то, что позволит хотя бы какое-то первое время поддержать вас на плаву. Второй вариант – это интернет-порталы. Например, Upwork – это американский портал, на котором разные люди публикуют проекты, за выполнение которых оплачивается гонорар. Там непосредственно вы сами выбираете проект и подаете заявку на его выполнение. И если работодатель одобрит вашу заявку, то по окончанию проекта сайт вам платит гонорар, забирая себе 20% комиссии. Расценки за работу от 5 и до бесконечности долларов. На этой платформе можно найти работу от онлайн-помощника или секретаря до выполнения суперкрутого архитектурного проекта. Я лично знаю людей, которые зарабатывают от 800 до 7000 долларов на этой платформе. Вторая платформа – это Fiverr. Эта израильская платформа стала всемирно известной площадкой для фрилансеров, в которой покупатели услуги ищут исполнителя. Изначально задумка авторов платформы была продавать все услуги по $5, оттуда и произошло название Fiverr от слова five. Но времена поменялись, и сегодня услуги за $5 – это большая редкость. Чаще всего фрилансеры зарабатывают в среднем от 50 до 75 долларов за работу. И если раньше на выполнение одного заказа могло уходить полдня, то с появлением нейросетей в нашей жизни эту работу можно сделать значительно быстрее по шкале время-деньги. Комиссия сайта 9%. Платформа подходит больше тем, кто занимается графическим дизайном, озвучкой роликов, монтажом видео, написанием текстов на технические темы, креативные поздравления и так далее. Также на этой платформе очень успешно можно продавать UGC-контент. Кто не знает, это пользовательский контент. Например, если мы хотим купить какой-то товар, пылесос или крем, то мы часто видим видео, как какая-нибудь хозяйка чистит этим пылесосом. Так вот, эта женщина сняла за гонорар это действо, а компания внедряет этот ролик как отзыв от довольных покупателей. Вы тоже можете стать таким фрилансером для многих компаний, продавать такую услугу. Они присылают вам свой товар, и некоторые фирмы прописывают сценарий, по которому вы должны отснять материал. Но заработки довольно неплохие, в среднем от 80 до 120 долларов. Конечно, займет время, пока вы разберетесь со всеми движками на платформе, пока вы получите первый заказ, и пока вы наберете отзывы и баллы от довольных клиентов, для того, чтобы все больше вам доверяли заказчики, но лучше начать еще вчера и уже потихонечку продвигаться, чем подумать о планах такого заработка завтра. А теперь перейдем к первому вопросу. В какую страну уехать? Один из самых простых способов переехать в Европу, куда по опросам многие и стремятся, получить визу, а затем и ВНЖ – это для цифрового кочевника. Фрилансеры также могут участвовать. Я собрала актуальные страны для релокации на данный момент. Но перед этим я хотела бы напомнить, что самый верный способ получения визы – это студенческая виза и очная учеба в вузе. И не забываем про то, что на оформление любых документов для визы вам потребуются деньги. А сейчас список виз для цифровых кочевников
в Европе. Важное примечание, что в каждой из стран надо доказать наличие месячного дохода. Условия программ в разных странах похожи. Вам нужны: первое, профессия, которой можно заниматься удаленно. Второе, контракт с работодателем за пределом той страны, где вы хотите запросить визу. Третье, регулярный доход от удаленной работы. Инвестиции, покупка недвижимости не требуется. Итак, первая страна – это Албания. Минимальный доход от вашей работы по удаленке должен составлять не менее 260 евро. Вторая страна – это Черногория с минимум 1350 евро. Ежемесячного дохода вы должны показать, а также подтверждающую документацию за весь предыдущий год. И следующая страна – это Венгрия, в котором нужно показать доход от 2000 евро в месяц. Следующая страна – это Греция, в которой нужно показать от 3500 евро в месяц. Ну и следующая – это Исландия, в которой нужно показать от 7275 долларов. Следующая страна – это Испания, в которой нужно показать от 3000 евро. И следующая страна – это Кипр, в котором нужно показать доход от 3500 евро. Мальта – нужно показать доход от 2700 евро. Норвегия – от почти 3000 евро, а также необходимо предоставить выписку с банковского счета с суммой на целый год. Португалия – от 2836 евро в месяц, Румыния от 3700 евро в месяц, Хорватия от 200-400 тысяч евро в месяц, Эстония от 3500 евро в месяц. Важно понимать, что обычно страны публикуют цифры, отталкиваясь от минимальной или средней зарплаты по стране. А это значит, что указанной суммы вам будет достаточно для тех пунктов, что мы говорили в начале видео. Помните, дорогу осилит идущий. Я благодарна каждому зрителю, который посмотрел это видео, и супер благодарна за каждый лайк, который вы поставили, а также прокомментировали. И те, кто еще не подписан на мой канал, подписались. А на сегодня все. Пока-пока!